Часть первая. Нравится вам это или нет, но мировое правительство будет создано. Если человечество не согласится добровольно, придется заставить его силой. Джеймс Варбург. С давних пор существуют две крайние точки зрения относительно движущих сил истории. Первая состоит в том, что история подчиняется строгим объективным законам, мало зависящим от воли царей, президентов и тем более простых смертных. Единственное, что могут люди, это познать законы с тем, чтобы, постигая смыслы и улавливая тенденции, помогать истории наиболее эффективным и безболезненным способом вершить свое дело. Наиболее последовательно эта точка зрения была воплощена в историческом материализме. Другая крайность рассматривает историю как заговор. При таком конспирологическом подходе история предстает непрерывным потоком интриг, сепаратных переговоров, закулисных сделок, покушений и переворотов. Оседлать тигра истории для конспиролога – это создавать свои тайные общества и разоблачать неприятельские, плести свои интриги и пресекать чужие. Обе точки зрения по-своему релевантны. Несомненно, история имеет законы и смысл, познать которые необходимо, чтобы действовать с ее помощью, а не вопреки ей. Один из главных персонажей нашего повествования, Аллен Даллес, утверждал, что человека легко запутать фактами, но если он понимает тенденции, его уже не обманешь. Но также несомненно, что заговоры и тайные общества играют большую роль в исторических пертурбациях. Тайные ложи и заговоры свергали могущественные династии и делали революции в самых, казалось бы, процветающих обществах, разворачивали исторический курс на 180 градусов, отбрасывая лидеров в безнадежные аутсайдеры. История не столько шахматы, сколько бридж. Не только наука, но и искусство перехитрить противника, скрывая главные козыри до самого последнего момента. Впрочем, когда речь идет о тактической победе, или когда история находится в точке бифуркации, то есть когда малое воздействие на систему способно привести к непредсказуемым последствиям, тогда игра превращается в покер, где главная задача – обмануть соперника. Именно в эти моменты вероломные конспирологические инструменты выступают на первый план. Западу удалось совместить обе крайности, создав поистине чудо-оружие – фабрики мыслей. С одной стороны, это мощные исследовательские и аналитические центры, университеты без студентов, как их называли перед Второй мировой войной. С другой стороны, чем более закрытыми и законспирированными были эти фабрики, тем более эффективной оказывалась их деятельность. Удивительная эффективность фабрик мыслей объясняется умелым сочетанием как исследовательской, разведывательной и подрывной деятельности, так и хитроумной сетевой организации, скрывающей подлинные цели и истинных бенефициаров. Фабрики мыслей самым тесным образом, как грибница, переплетены с политическим классом, истеблишментом, спецслужбами, финансовыми и промышленными элитами, организуя сложные взаимодействия между разными, подчас остро конкурирующими группами. Фабрики мыслей – это мозг и руки того, что сейчас принято называть глубинным государством. Они – суть мощная идеологическая и политическая скрепа западного, прежде всего американского истеблишмента, его костяк и интеллектуальный потенциал. По мнению Нарочницкой, эти мощные генераторы идеологии создают тонким и опосредованным образом мировоззренческие аксиомы для посвященных и стереотипы для профанов. Их широкая международная активность подменяет и дополняет работу американской дипломатии и идеологической разведки. Наконец, именно они и составляют кровеносную систему связи между элитами, по которой циркулирует истинное знание. В то время как СМИ виртуозно отождествляют интересы США с морально-этическими канонами универсума и обрабатывают многомиллионный демос, наивно уверенный в своей мнимой кратии. Смысл деятельности фабрик мысли – пропаганда, создание и внедрение идеологии, выработка и контроль общественного и политического дискурса, индоктринация, формирование общественного мнения и его изучение, разработка государственной политики по широкому кругу вопросов, путем аутсорсинга и в рамках лоббизма, сбор и анализ данных,
аналитика и публицистика, издание книг и СМИ, обслуживание интересов заказчика, кузница кадров, хорошо оплачиваемое пристанище для отставных политиков, военных и чиновников. Фабрики мысли находятся наверху информационной пирамиды. Через них происходит реальное управление. В работе Владимира Маслова под названием «Фабрики мысли как неотъемлемая часть западного сверхобщества» приводятся уникальные данные о фабриках мыслей, которые удалось рассекретить по ряду косвенных данных. Перечень содержит 155 организаций, раскрывает их штат и бюджет. Среди них мы видим такие хорошо известные и влиятельные организации, как Фонд Карнеги, Институт Гувера, Институт мировых ресурсов, Фонд наследия, корпорация RAND, Human Rights Watch, Freedom House и другие. Среди них на скромном 12-м месте расположился Совет по международным отношениям, один из самых могущественных инструментов американской геополитики, который и является предметом нашего анализа. Когда Карл Поланьи ввел в оборот понятие пагубного интеллектуального превосходства вождей Третьего Рейха над своими противниками в качестве одной из главных причин начального успеха Гитлера, он имел в виду не столько знания, сколько вероломство, направленное на разрушение существующего миропорядка. Ровно то же обстоятельство, зловещее интеллектуальное превосходство западных элит, сыграло немаловажную роль в победе либерализма в борьбе за мировую гегемонию. А наиболее эффективными инструментами достижения зловещего интеллектуального превосходства служили и служат до сих пор фабрики мысли, и не в последнюю очередь Совет по международным отношениям. В первой четверти XX века американская идея, циркулировавшая в общественном сознании в форме синкретического сплава манифеста Джона О'Салливана под названием «Явное предначертание» и изоляционистской доктрины Монро, претерпевает существенные изменения. США оказались втянутыми в Первую мировую войну. После заключения Версальского мира США начинают переосмысливать свое место в мировой системе. Если раньше явное предначертание проявлялся в стратегическом проекте добиться независимости американцев от европейских держав и установить контроль над странами Центральной и Латинской Америки, собственно, доктрина Монро, то теперь США почувствовали, что готовы распространить свои интересы и свои ценности и за пределы американского континента. Соучастие в победе над Германией открывало для этого историческую перспективу. К тому же прежняя морская империя Англия на глазах теряла управление над колониями, оставляя существенный вакуум власти и влияния. Американская экономика переживала напротив бурный подъем, и США принялись постепенно перекупать английские колонии, устанавливая в них под видом независимости и демократии свой экономический и политический контроль. Так родилась доктрина Вильсона, сменившая доктрину Монро. Отныне территории, предначертанные для установления американского стратегического контроля и распространения американских ценностей, демократии, прав человека, свободного предпринимательства и так далее, становился весь мир. С момента своего учреждения в 1921 году Совет по международным отношениям задумывался в качестве наиболее влиятельного аналитического центра по выработке стратегических решений в области международных отношений. Преддверием к созданию Совета можно считать учрежденную по решению американского президента Вудроу Вильсона в 1917 году исследовательскую группу The Inquiry «Расследование», состоявшую из 150 ученых, которые были мобилизованы в 1917 году близким советником Вудроу Вильсона, полковником Мандалом Хаусом и журналистом Уолтером Липманом, занимавшим пост заместителя министра обороны США, для разработки нового видения глобальной роли США в послевоенном мире. Предприятие финансировалось крупными американскими банкирами, в частности Рокфеллерами, Варбургами и Морганами. Непосредственным плодом этой работы стали 14 пунктов Вильсона, в которых была изложена новая американская стратегия в отношении мира после окончания Первой мировой войны, и которые во многом были реакцией на Ленинский декрет о мире. Группа расследования впоследствии стала центром институционализации всей англосаксонской и шире западной геополитической традиции, ставящей во главу угла цивилизацию моря и перспективу ее планетарного доминирования.
С самого момента своего появления Совет по международным отношениям стремится быть интеллектуальным центром глобальной политики, своеобразным закоперщиком мирового правительства, понимаемого как инстанция глобального контроля от лица геополитического субъекта цивилизации моря. Геополитика отныне будет преимущественно развиваться в рамках этой организации и связанных с ней научных, политических и разведывательных структур. В конце Первой мировой войны Вильсон направляется в Европу, чтобы лично участвовать в мирной конференции в Версале. Его сопровождают 5 личных помощников, среди которых присутствует и полковник Хаус, а также 23 члена группы расследования. Американская делегация навязывает партнерам свою методику работы. Они запрещают обсуждать мирные соглашения до тех пор, пока страны не определят, каким будет этот мир. Она также делится своими планами по созданию мира, открытого коммерции без таможенных ограничений и правил. По сути, эти планы отражают то, что впоследствии будет названо глобализацией. Она также выступает за создание Лиги наций, целью которой было бы предотвращение войн. Этот проект был во многом исправлен европейцами и в конечном итоге отклонен Конгрессом США, который тем самым высказал свое неодобрение Вильсону. Параллельно британская и американская делегации решают создать за рамками мирной конференции академию, которая объединила бы оба государства. Ее цель заключалась бы в институционализации деятельности группы расследования, что способствовало бы разработке и продвижению совместной атлантической стратегии в области внешней политики. В конечном итоге этот англо-американский институт по международным отношениям разделился на 2 независимых отдела, один из которых расположился в Нью-Йорке, а другой в Лондоне. Американский отдел, Совет по международным отношениям, организует Элио Рут, госсекретарь при Теодоре Рузвельте, который санкционировал вторжение США на Кубу, в Гондурас и Доминиканскую республику, и, несмотря на это, получил Нобелевскую премию мира. Одновременно англичане создают свой Королевский институт международных отношений, больше известный как Чатем-хаус, по своему расположению в старинном лондонском особняке. В рамках проекта также был создан третий центр мирового управления – отдел тихоокеанских исследований, базировавшийся в Европе. Однако он не получил большого развития. Правила функционирования Совета по международным отношениям и Чатем-хаус такие же, как во всех исследовательских учреждениях. Участникам предлагается работать над заданными целями за пределами организации и под вымышленными именами. Ядром новых организаций становится комплот видных банкиров, промышленных магнатов, политиков, генералов, адвокатов, ученых и журналистов. В числе первых членов Совета по международным отношениям были Дэвид Рокфеллер, Джей Пи Морган, его уполномоченный представитель-миллионер Джон Уильям Дэвис, первый президент Совета, Герберт Гувер, президент США, Аверелл Гарриман, посол США в СССР, Джон Фостер Даллес, госсекретарь при президенте Эйзенхауэре, Аллен Даллес, первый руководитель ЦРУ, президент Совета по международным отношениям в 1946-50 годах, адвокат Пол Крават, Пол Варбург, основатель ФРС, банкиры Генри Дэвисон, Мортимер Шиф, Томас Ламонт, Рассел Левингфилд. Состав основателей и первых функционеров Чатем-хаус не менее солиден. Лайонел Кертис, британский государственный деятель Роберт Сесил, лауреат Нобелевской премии мира 1937 года, бывший министр иностранных дел Эдвард Грей, бывший премьер Артур Бальфур, лорд Лотиан, экономист Джон Майнард Кейнс, профессор Оксфорда Альфред Циммерман, историк Арнольд Тойнби. Спонсировали Совет по международным отношениям семья Морганов, Джон Рокфеллер, Бернард Барух, Яков Шиф, Отто Кан и Пол Варбург. Интересно, что в первое время в Совет и Чатем-хаус могли работать только мужчины, являющиеся гражданами США и Великобритании. Характер этих двух организаций складывался в Великобритании, обращенной к своей империи, и в Соединенных Штатах, склонных к изоляционизму, по-разному. Эти различия красноречиво проявляются в названиях выпускаемых ими журналов. Foreign Affairs, дословно иностранные отношения, принадлежал Совету по международным отношениям, а International Affairs, международные отношения, Чатем-хаус.
В 1921 году должность руководителя Совета занял американский ученый, президент Американского географического общества Исайя Боуман, ставший одним из главных идеологов программы Вудро Вильсона. Боуман сформулировал концепцию нового мира, в которой описывал баланс национальных интересов различных государств, предпочтительный для того, чтобы США постепенно смогли прийти к мировому господству. Боуман заложил геополитическую стратегию развития Совета по международным отношениям на последующие десятилетия. Постепенный путь к созданию мирового правительства в интересах евроамериканского сообщества путем осознанного и целенаправленного участия США в глобальных процессах, где бы они ни происходили. В 1922 году Эдвин Фрэнсис Гей, бывший декан Гарвардской школы бизнеса и директор Совета по судоходству во время войны, возглавил усилия Совета по международным отношениям по изданию журнала, который стал бы авторитетным источником по внешней политике. Он собрал $125 тысяч у состоятельных членов Совета и с сентября 1922 года основал выпуск журнала Foreign Affairs, который за несколько лет завоевал репутацию самого авторитетного американского обзора, посвященного международным отношениям. С момента основания Совета с ним начинает сотрудничать видный английский геополитик Хелвард Маккиндер, присутствовавший в Совете британской делегации при заключении Версальского договора. Маккиндер напрямую сталкивается с Вильсоном и его идеологическими сторонниками при подготовке Версальского договора и однозначно интерпретирует доктрину Вильсона как претензию США на исполнение функции мирового могущества в планетарном масштабе. Он легко распознает за идеализмом знакомый ему не понаслышке англосаксонский империализм, активным сторонником которого он являлся и сам. И именно в этот момент происходит слияние двух направлений – британского и североамериканского, в одну общую геополитическую традицию, которую принято называть англосаксонской или атлантистской. Взгляды Мэхена, разработки американских ученых в сфере политической географии и планетарная стратегия американской доминации в духе Вудро Уилсона смыкаются с имперской британской геополитикой Маккиндера и отныне образуют общий тренд. Позднее свои программные тексты Маккиндер будет публиковать в Foreign Affairs, печатном органе Совета по международным отношениям. Свою последнюю программную статью под названием «Круглая планета и победа сил мира», где Маккиндер изложил свой взгляд на политическое устройство мира после Второй мировой войны, он опубликует именно в этом журнале. Несмотря на наличие трех формально автономных центров управления – Совет по международным отношениям, Чатем-хаус и отдел Тихоокеанских исследований – эти центры тесно сотрудничали и, более того, были глубоко интегрированы в единую структуру так называемого глубинного государства. Глубинное государство берет свои истоки от круглого стола лорда Альфреда Милнера, британского тайного общества, озаботившегося созданием мирового правительства под патронажем Ротшильдов. По сути, Чатем-хаус явился продолжением круглого стола. После смерти лорда Милнера в 1925 году упоминания о круглом столе стали редкими, чаще стали говорить о Королевском институте. Достаточно сказать, что секретарем Милнера был Лайонел Кертис, один из учредителей Чатем-хаус. Одновременно с этим круглый стол был тесно связан в США с семействами Шифов, Варбургов, Гугенхаймов, Рокфеллеров и Карнеги. Некоторые историки прямо указывают, что Совет по международным отношениям был основан в 1921 году обществом круглого стола, представляя его переиздание на американской почве. С конца 1930-х годов фонд Форда и фонд Рокфеллера начали вносить значительные суммы в Совет по международным отношениям. В 1938 году они создали различные комитеты по международным отношениям по всей стране, финансируемыми за счет гранта фонда Карнеги. Эти комитеты оказывали влияние на местных лидеров и формировали общественное мнение для обеспечения поддержки политики Совета, а также выступали в качестве полезных постов для слушания, с помощью которых Совет по международным отношениям и правительство США могли ощущать настроение страны. С 1939 года Совет по международным отношениям приобретает авторитет и влияние в правительстве и Госдепе США, когда учредил строго конфиденциальные исследования по войне и миру, финансируемые фондом Рокфеллера.
Тайна, окружающая эту группу, была такова, что члены Совета, которые не участвовали в ее обсуждениях, совершенно не знали о существовании исследовательской комиссии. Совет был разделен на 4 функциональные тематические группы: экономические и финансовые, безопасности и вооружения, территориальные и политические. Группу безопасности и вооружения возглавил Ален Даллес, который впоследствии стал ключевой фигурой в предшественнике ЦРУ, Управлении стратегических служб, основанном агентом британской разведки Ми-6 Уильямом Донованом. Исследование указывает, что из 502 правительственных чиновников, опрошенных с 1945 года по 1972, более половины были членами Совета по международным отношениям. Во времена администрации Дуайта Эйзенхауэра 40% высокопоставленных чиновников внешней политики США были членами Совета по международным отношениям. При Гарри Трумане 42% высших постов были заняты членами Совета. Во время администрации Джона Кеннеди это число возросло до 51%, а при администрации Линдона Джонсона достигло 57%. В анонимном докладе под названием «Источники советского поведения», вообще анонимность или публикация материалов под псевдонимами являлись характерной чертой Совета по международным отношениям и Chatham House, скрывающих истинных авторов. Опубликованном в журнале Foreign Affairs в 1947 году, член исследовательской группы Совета Джордж Кеннон ввел термин «сдерживание». Эссе окажет большое влияние на внешнюю политику США для 7 будущих президентских администраций. Гарри Труман поручает Кеннону разработку закона о национальной безопасности, который стал основой целой системы секретных служб государства, включая Комитет начальников штабов, ЦРУ, Совет по национальной безопасности. На руководящие должности этих спецслужб приходят люди из Совета по международным отношениям: Ален Даллес, Дин Ачесон, Чарльз Боулен, Эверилл Харриман, Роберт Левитт и Джон Макклойн. Как следствие, эти учреждения используют Совет для того, чтобы предупредить возвращение политики изоляционизма и мобилизовать элиту общества на поддержку плана Маршалла и НАТО. Из-за нового интереса к группе членство после Второй мировой войны выросло до 1000 человек. Эйзенхауэр возглавлял исследовательскую группу Совета по международным отношениям еще в бытность президентом Колумбийского университета. Став президентом США, он рекрутировал многих членов кабинета из числа Совета по международным отношениям. Его основным назначением из Совета был госсекретарь Джон Даллес. В 1954 году, в ответ на испытание Советским Союзом атомной бомбы, Джон Даллес выступил с публичным обращением в Гарольд Пратт Хаус в Нью-Йорке, штаб-квартира Совета по международным отношениям, где он объявил о новом направлении внешней политики Эйзенхауэра: переход от простой политики сдерживания к непрямому противостоянию. После этого Совет созвал в 1955 году сессию под названием «Ядерное оружие и внешняя политика» и выбрал преподавателя Гарвардского университета и по совместительству кадрового разведчика Генри Киссинджера его главой. Рабочая группа, возглавляемая Киссинджером, через год представила ядерную доктрину США. После испытания Китаем атомной бомбы в 1964 году Совет по международным отношениям начинает выступать за налаживание контактов с новым членом ядерного клуба под видом поддержания политики открытости. Ричард Никсон извещает о новом проекте в журнале Foreign Affairs. В 1971 году Киссинджер, советник по национальной безопасности, а также директор Совета по международным отношениям в 1977-81 годах, отправляется в тайную поездку в Пекин для обсуждения переговоров с китайскими лидерами. Этот дипломатический маневр Киссинджера, позже неоднократно и с успехом примененный в переговорах на Ближнем Востоке, даже получит специальное название – «Челночная дипломатия». Сам Никсон отправился в КНР в 1972 году, и дипломатические отношения между странами были полностью нормализованы государственным секретарем Джеймса Картера Сайрусом Венсом, еще одним членом Совета. В 1970 году президентом Совета по международным отношениям становится Дэвид Рокфеллер. Он открывает доступ в Совет женщинам и набирает молодые кадры. Он также создает пост исполнительного директора, который доверяет Сайрусу Венсу,
а также Международный консультативный совет, в котором Франция представлена Мишелем Рокаром, а Канада Брианом Мюроном. Примерно в это же время фонд Форда становится спонсором совета, который нанимает молодых талантливых университетских преподавателей Збигнева Бжезинского и Стэнли Хоффмана. Бжезинский, бывший директором Совета по международным отношениям в 1972-77 годах и занявший в администрации Картера пост советника президента по национальной безопасности, открывает новую эру внешней политики США. Импичмент Ричарда Никсона в 1974 году и приход к власти Джеймса Картера знаменуют тихий переворот во всей американской политической системе. Отныне самая могущественная держава сама является орудием транснационального спрута, глубинного государства. На институциональном уровне произошло сосредоточение политической власти в руках Совета по международным отношениям и его многочисленных структур, как тайных, так и фасадных. Паук, ткущий паутину глобализации по всему миру, оказался пойманным в своей же сети. Разумеется, Америка по-прежнему остается центром силы и главным полюсом, стремящимся к монопольной доминации. Но она уже не геополитический субъект. Она кластер, платформа, точка приложения сил и интересов глубинного государства. Теперь и в помине нет даже намека на изоляционизм. Доктрина Монро выброшена как старая ветошь, вплоть до прихода Дональда Трампа в Белый дом. Отныне задачам глобализации подчинена не только внешняя, но и внутренняя политика. Собственно, последней уже нет. США для глубинного государства – перевалочная база, аэродром подскока для захвата всего мира и главная преграда на этом пути – Советского Союза. Конец первой части. Чтобы прослушать вторую часть, подпишитесь на наш канал и нажмите на колокольчик. Спасибо.